Сегодня опять октябрьский солнечный день. Идем кормить наших котиков. Так, вот здесь обычно обитают хвостатики и ее детки. Но в последнее время что-то они перебрались отсюда. Но другие котики тоже наведываются. И вот один из них несется. Это Харизмат. Он услышал, как я разговариваю. И все так. Ну, Харизмат хочет кушать, да? Ну да, у него все бубенцы настроены на еду. Сейчас. Ну вот тут еще белка подошла, меня увидала. Так что давайте, ребята, лопайте. И малышам оставьте. Да, мелко. Сейчас еще покушаем. Сейчас поедем покушаем. Чуть дальше. Ну вот. Логово Харизмата, где он обитает. Пока он там кушает. Сейчас он сюда прибежит. Вот он прискакал. С такой скоростью несется. Ну давай, лопай. Ну вот лопает малыш Харизмат. Белка там ест. Она не стала прискакивать. Я думаю, что туда-сюда бегать. Ну давай, счастливо, малыш, лопай. Вон он вдалеке сидит, белорыжий котик. Он домашний, ему пофигу, этот кис-кис-кис. А там он какой-то и что? Сюда бежит. Он какой-то черный. Привет, малыш. Смотрит. Я его, наверное, таинственный, что ли, вообще его первый раз вижу. Да? Если это другой. Идем, покушаешь. Идем, малыш, лопыш. Привет, привет. Идем сюда. Вот он, прибежал, да? Чего? Ты откуда? Лопышондр. Сейчас поедим. Так, ну здесь живет хозяйка подъезда. Сейчас положим. И котик поест, да? Вон он прячется. Малыш-клопыш маленький. Ну вот, положили хозяйку подъезда. Она, видимо, либо в подъезде где-то сидит, ну, либо гуляет, радуется теплым денькам, да, осенним. А котик тут спрятался, сейчас он выйдет и поест, да? Малыш, давай, счастливо. Вот они, детишки, ждут меня уже все. Идемте покушаем, идемте. Где там Рыжик, все остальные? Давайте, поедим, покушаем. Сейчас, оп. Миски пусты, сейчас будем их наполнять. Да, малышня маленькая. Вот она сидит, малышка. Сейчас покушаем. Ну вот, тут еще мамашка пришла, их хвостатик. Она немножко поправилась. Так. Ну вот, Рыжик пришел. И детишки лопают. А малыши-глупыши маленькие. Ну не бойтесь, сейчас. Давайте, лопайте, малышата, глупышата. Все, сейчас уйду, а то что-то девчонка смущается, из-за меня не хочет кушать. Давайте, счастливо. Ну вот опять хвостатика встретил. Да, малышка, привет, малышка маленькая. Она опять между магазинами помойки обитает, в общем. А вон ее ребеночек идет. Идем сюда, идем, покушаешь. Ну, мяукает, он боится еще. Что, за мамкой пришел, да? Иди, поешь. Покушай, ну. Проголодался, кушает. Сейчас я еще положу поесть. Кушать. Вот кто-нибудь бы взял, вообще, конечно, котишка. Ну, красавчик просто. Явно хочет дома жить. Его улица тяготит. Да? Сейчас я тебе еще дам поесть, еще дам покушать. Ну вот, малыш опять прибежал, но ведет себя осторожно. Боится, но подошел ко мне. Просто не успел его снять. Ну он кушает, да? Кушает, малыш, кушает. Давай, кушай на здоровье. Малыш. Ну вот, детишки хвостатика, они оба прибежали. Вот они переместились между помойкой и магазином.
Но что-то они очень мало приспособлены на улице, хотя выросли в доме. Почему они оттуда ушли, я не знаю. Но вон она, их мамашка сидит под машиной, хвостать. И вот они. Если бы кто-то заинтересовался, смог взять их к себе. Я бы их поймал и подготовил. Потому что на улице им тяжело жить. Ну давайте, лопайте, малыши, кушать. Слушайте. О, привет! Привет, привет! Привет, братья! Привет, мои братики, идите сюда. Идемте сейчас покушаем. Чё, как вы? Вот они, вот они. Вот они, кошакотани, да? Вот они, кошакеты. Сейчас давайте покушаем. Ну вот они. Вот они лопают, братья. А? Ну давайте, счастливо. Братья по оружию. Так получилось, что пока снимал этот клип, зашел в интернет-магазин, ну, на склад их. Я там заказал микрофон, петличку отдельный, чтобы улучшить звук. Ну, не с телефона снимать, а отдельно с микрофона. Но похоже, что я наоборот его еще ухудшил. Как бы эта петличка, она, ну, понятно, что взял недорогую, ну, и звук там какой-то не очень. А в следующих случаях с Анабеллой, когда к ним приду, там звук вообще отсутствует. Либо что-то я не так подключил, либо не знаю. Ну вот. Поэтому как бы делаю студийную запись из дома через микрофон. Ну вот, это тут я пришел к нашим ребяткам в 8-м микрорайоне. Мамашка сейчас позировала хорошо. Малыш прибежал черный тоже, радостный, довольный, кушает, проголодался. Ну вот, в общем, вот они лопают. Ну, там получается, что они все съели. Ну, я там немножко водички подлил. Водичку тоже хорошо пьют. Видимо, тепло, пить охота постоянно. Ну, тут говорят не только они, тут еще другие котики приходят. Разные с района. Они просто в определенное время, эти знают, уже приходят. А те потом там, ну, ночью приходят. Ну, по крайней мере, когда я прихожу с утра, то там уже все съедено. Ну, это хорошо, в общем-то. Ну, малыши меня уже знают. Малышку я уже вовсю глажу, подхожу. Малыш, ну, когда дается, когда осторожный. Все не дался, я его погладил, все. Но все равно немножко так осторожно, по-пластунски подходит. Ну, там вот наверху, сейчас еще увидим, есть кошечка живет, она тоже, я сегодня ее видел. Она как-то раньше бросалась в глаза, ну так мельком. А сейчас обратил внимание, тоже сидит, наблюдает там. Ну, такая домашняя, такая вся королева. Ну, слава богу, что у нее есть хозяин. Ну, и она держит рабов, как можно про кошек сказать. Здесь семья Анабелла. Опять, как я уже говорил, теплый октябрьский день. Они радуются, бегают, потому что до этого холодало, даже сильно, ну, достаточно холодно, даже снег выпадал. Потом дожди лили, им, конечно, было очень неуютно, котяткам. Но вот сейчас они немножко отогрелись. Ну вот, один выбежал тут, на меня смотрит, там ему интересно. Их добрая сель покормила, вот у них там есть еда еще осталась. Ну и видно, что они недавно поели. Ну и поэтому, когда я пришел, в принципе, они достаточно сытые. Если их хотят есть, то совсем немножко. Просто перекусить, раз уж кормят. Ну, естественно, я им сейчас заменю. Ну, не заменю, досыплю еду, там доложу, чтобы они нормально ели, кушали. Ну, малыш с мамашкой где-то в подвале, потому что там в подвале достаточно тепло, просторно, ну и более безопасно, конечно. Туда не проникают. Во-первых, шум с улицы так не проникает, потом всякие посторонние животные не проникают. Ну, может, какой-нибудь кот забредет. Ну, к котам, я думаю, они более привычные, чем к другим животным, которых они не знают. Конечно, главное, чтобы собак не было, потому что, ну, они не то, что не дружат, кошки, с собаками, они совсем не дружат, потому что одни убивают других, к сожалению. Я не противник собак, я люблю собак тоже, но я был свидетелем нехороших вещей, поэтому я как-то стараюсь собак отгонять. Я им вреда не причиняю, но отгоняю.
Здесь наша знаменитая семья косоглазика, знаменитая Сиамка и тигра Леопардовна. Ну, они тоже недавно поели, видно, там свежих макарошек положили с каким-то мясом там. Ну, плохо, что вот эта банка, она, ну, я так посмотрел, там вроде края загнуты. Ну, я вот сначала испугался, что они могут порезаться, а потом нормально все. Но они тоже сытые, вот Сиамка только вышла, потому что она мать кормящая, ну, поэтому решила что-то перекусить. А так все остальные прячутся, ну, сытые, что, денек теплый, они спят, отдыхают. Так что вот так вот. А, давай, девчонки, счастливо.